Лозівською місцевою прокуратурою у червні місяці було проведено чергову перевірку ізоляторів тимчасового тримання в органах поліції Лозової. Під час перевірки були виявлені порушення щодо неналежних умов перебування підозрюваних у злочинів. Загласно закону о предварительному заключенні, люди, які задержаться в ізоляторі або в кімнаті задержання доставлених, повинні соблюдатися норми ізоляції. Человек, который, к примеру, ранее не привлекался к уголовной ответственности, должен содержаться отдельно от человека, который был, ранее привлекался, уже содержался в условиях изолятора, либо СИЗО, либо еще что-то. В ходе проверки были установлены такие два факта, когда ранее судимые лица содержались с ранее несудимым. Соответственно, идет нарушение четкой статьи 8 закона Украины о предварительном заключении. Об этом мы указали в указании на имя начальника Лозовской полиции. З перевірки також були виявлені інші порушення, зокрема відсутність норм житлової площі на утриманого. В одному ізоляторі має перебувати не більше двох осіб. Також було виявлено порушення стосовно забезпечення науково-методичною літературою і текстами нормативно-правових актів. Їх кількість має бути достатньою. Те, которые лица не имеют, так скажем, защитников, либо еще кого-то, ну, может быть, раз, развивать свой интеллектуальный уровень, должны быть уголовный кодекс, уголовно-процессуальный, гражданский кодекс, гражданско-процессуальный и научно-методическая литература с данных вопросов. Э, данная литературы есть, хоть она и есть в изоляторе, но буквально единичные образцы. Кроме этого было установлено то, что в законе предусмотрено о том, что лица от 14 до 35 лет, они имеют право на получение психолого-педагогической помощи от э, определенных центров социальной службы, э, как она называется, Центр социальной службы молоди. Но, опять же, изоляторам это требование не исполняется, они должны были составить определенные договора с центром, что сделано не было, соответственно, заключенные не могут реализовать свое право, э, именно которое предусмотрено законом. Кроме этого, на данный момент органам полиции так и не обеспечено, так скажем, не предприняты меры для того, чтобы назначить начальника ЕВС. Это продолжается уже с декабря 2015 года. По результатам этой проверки на, на имя начальника лазовского органа полиции мы внесли указание в порядке статьи 26 Закона Украины о прокуратуре, в котором просили привлечь лиц виновных к ответственности, а также устранить те нарушения, которые мы выявили, и не допускать в дальнейшем. За наказом генерального прокурора, проверки следственных изоляторов будут проводиться систематично.